шлейф из свиданий. Хотите, и вас приглашу? Я знаю одно прелестное кладбище. Берта в то время была готом? А кто не был? Берта – готом, Евгений – панком, я – рэпером, Улис – эмо. Эх, молодость. Хотите, мы рэп почитаю? Не стоит. Ваш друг Евгений, кстати, уже порывался почитать мне свой роман.